Фу, блин, что-то жарко, вот бы на море съездить. О, да. Сын, собирайся, на море едем. Пердобас. Ура! Мы едем на море с ранним Аслане. Ей. Давай, сын. 40 минут до самолета осталось. Давай. Хорошо, мам. Бегу собирать вещи. Ну что, вещи собрали? Да, бать, собрали вещи. Вот отлично. Давай у нас через 40 минут самолет. Давай быстрее, а то просрем самолет. А сейчас батя посрать сходит. Что, батя посрать сходит? И поедем. Немножко осталось. Пап, ты издеваешься? Каких посрать? Мы сейчас за тебя, блин, самолет пропердохнем. Вот сейчас, блин, пап, вот ты сейчас за тебя, блин, самолет пропердоль. Вот реально. Вот, все. Едем. Едем. В далекие края. Все, пап, поехали. А, мама телефон забыла. Сейчас, скоро буду. Мамка телефон, блядь, забыла. Да ну какой еще нахрен, блядь, телефон? Какой еще, блядь, нахрен телефон? Все, поехали. Ну, наконец-то. Поехали, блин, уже. Да. А, мне кажется, мама еды забыла взять. Да ну, блин, какой еще нахрен еды, блин. Мы сейчас самолет пропердолим. Вообще, блин, уже мы самолет пропердолим. Все, поехали. Через 10 минут у нас уже самолет. Батя, телек выключить забыл. Вот я балбес. Да, бать, какой еще, блин, телек? У нас уже самолет, блин. Через 8 минут пьем. Все, погнали. Ну, наконец-то, блин, погнали. Давай, сын. Да, батя. Через 5 минут у нас уже самолет. Что-то мамка вздремнуть хочет. Пойду подремаю. Ой. Пойду, мамка что-то подремать хочет. Да, блин, мам, потом подремаешь. Мы сейчас самолет проснём. Тогда батя пойдет телек посмотрит. Ну, зашибись. Фак, блин, мы сейчас самолет просрем. Мама, блин, вставай. Да, сынок, едем. Время сколько? Все, идем собираться. А, все, мы уже самолет просрали. В следующем году поедем на море. Просрали, ничего страшного. Тири-тири-трали-вали, вот их самолетик просрали.